Часть вторая. Через 2 недели Таисию Даниловну пришлось снова везти в больницу. Едва она оправилась после операции, как сразу же стала работать, докашивать лужок у себя в Осырке, так в этих местах называют огород. И у нее разошлись швы. Хирург, грузноватый взъерошенный мужчина, бранил старушку за несоблюдение режима, стращал, что так и окочурится недолго. А Таисия Даниловна виновато молчала и не очень верила его запугиваниям. «Неужели у вас нет никого, кто помог бы по хозяйству?» Сердито топорща брови спрашивал хирург. «Да есть, как нет? Сестра Феня завсегда подсобит. И вот они...» Таисия Даниловна смущенно указывала на Смолина и Лену. «Если еще раз нарушите режим, пеняйте на себя. Я вас больше не приму. И зачем я буду спасать вас, если вы сами о себе не заботитесь?» Но старушка уже твердо знала, что не умрет, а больница, где она отроду не бывала, теперь не казалась ей страшной. Наоборот, все ей там понравилось. Чистота, заботливое отношение сестер, нянюшек. И если бы не дом, не корова-белянка, то она, пожалуй, и не торопилась бы выписываться. У Смолина отпуск закончился, и он сразу приступил к полетам. Через день-два летал в Ленинград, то утром, то вечером, в зависимости от расписания. Но палатку на песчаной косе не снял, попросив Бахтиных приглядеть за ней, и приезжал туда на выходные. Лена тоже скоро должна была выйти на работу, а Петя с Аней так втянулись в речную жизнь, что решили остаться тут до сентября. Преподавательский отпуск позволял им это. Комарья на берегах после того, как луга выкосили, убавилось, и малыш снова был с ними. Из больницы Таисию Даниловну Смолин доставил на лодке. Едва сошли на песках, как их увидела из своего лагеря Лена. Прибежала, подхватила Таисию Даниловну под локоть, и они неторопливо, с передышками, побрели в гору. Смолин шел следом, неся узелок. «Хлопот вам со мной, хлопот!» — сокрушенно вздыхала старушка. «Ничего, лишь бы поправились окончательно», — подбадривала ее Лена. Вошли в избу. Таисия Даниловна устало опустилась на лавку у печки. Затем обвела взглядом свое небогатое жилье. «Пусто как, пусто!» Посмотрела на простенок в горнице с торчащим из обоев гвоздем, потом на портрет, висящий в закутке, и Смолин, кажется, догадался, о чем она думает. «Митя, ты уж перевесь его сюда, где прежде был», — несмело попросила она. «Ладно уж, пущай кому надо дивуются». Встав на сундук, Смолин снял фотографию и водрузил ее в центре светлой горницы. В глазах Лены, только сейчас увидевшей портрет, застыло изумление. Вот-вот спросит о том, о чем некогда спрашивал Смолин, и он дал ей знак помолчать. А когда взяли в сенцах ведра и пошли в огород поливать грядки, сказал: «На этих берегах жила большая любовь. Нам, детям суетного века, даже трудно представить, какой она была чистой, устойчивой». Лена, наполнявшая лейку из деревянной бочки, согревшейся водой, выжидающе молчала. Тут встретились 2 человека. Одного уже нет, погиб на войне. И любовь живет только в этой маленькой старушке, да такая, что даже завидно. «Муж у Таисии Даниловны погиб молодым?» — тихо спросила Лена. «Да, а она состарилась и стыдится, что он на портрете гораздо моложе ее». «Напрасно стыдится. Я тоже так считаю». Полили грядки с огурцами, помидорами, плеснули на укроп, репу, морковь, снова наполнили бочку для утренней поливки. От мокрой зелени по огороду пошел крепкий, пряный дух.
принесли в избу воды. Теперь Таисии Даниловне на день хватит. С выпаса вернулось стадо. У белянки при каждом шаге из сосков выбрызгивало струйками молоко. А Федосья Даниловна все еще была на работе. И Лена со Смолиным вызвались подоить корову. Но смирная, безропотная белянка, едва они приблизились к ней с подойником, вмиг превращалась в дикую буйволицу. Легалась, старалась боднуть комолой головой. Таисия Даниловна, наблюдавшая за этим с крыльца, покатывалась с хохоту. «Ой, ладно уж, оставьте!» – упрашивала она, придерживая руками то место, где у нее были швы. «Ой, насмешили вы меня! Как бы сызнова не угодить в больницу! Придет Феня, так сделает все, и без того вы мне изрядно помогли. Спасибо!» Прошествовал по улице комрад, волоча тяжелые ноги тумбы и опираясь на костыль. Смех и шум, доносившиеся со дворицы Таисии Даниловны, заставили его дольше обычного задержаться у ее ворот. И тем не менее он не подвернул к крыльцу. «Видели? Видели?» — восхищенно шептала старушка. «Не почуял, не привезла я из города бутылочку, он и мимо. Не верите? А вы испытайте, испытайте. Припрячьте где-нибудь в траве, так непременно остановится». Пришла с обхода своих больных Лариса. Сердито звякнула во дворе щеколдой. Увидела хозяйку, вернувшуюся из больницы, и спросила хрипловатым голосом: «Теперь-то она совсем?» Смолина Елену будто не заметила. Под левым глазом у нее свинцово темнел большущий кровоподтек. «Насовсем!» — весело отозвалась Таисия Даниловна, бесцеремонно разглядывая лицо квартирантки. «Как вы тут без меня? Все ли ладно?» «Все!» — ответила Лариса и ушла к себе. «Ох!» — насмешливым взглядом проводила ее Таисия Даниловна. «Опять, видно, отличилась, побывала в баталии, оставил кто-то отметину». К палатке Смолина Лариса больше не подходила. Но однажды они столкнулись в деревне лицом к лицу. «Обещание свое выполнишь ли когда, кавалер?» «Не знаю, не уверен». «Что так?» «Некогда». «Ай, все вы кобели такие!» — ругнулась она, и с того дня Смолин как бы перестал для нее существовать.